Наши предки лезли в клетки и шептались там не раз. Туго, братцы, видно, дети будут жить вольготней нас. Дети выросли, и эти лезли в клетки в ровный час. И вздыхали наши дети, встретятся с Божьей нас. Нынче так же, как вовеки, утешение одно. Наши дети будут вовеки, если нам не суждено. Даже сроки предсказали, кто ли 200, кто 500. А пока не жить в печали, и мучи как идиот. Разукрашенные дули, мир умыл, причесан мил. Лет через 200 чертов в стуле, разве я ему послую? Я как филин на обломках, переломанных богов. В неродившихся потомках нет ни братьев, ни врагов. Я хочу немножко света для себя, пока я жив. От портного до поэта всем понятен мой призыв. А потомки, пусть потомки, исполняя жребий слов, и, кляня свои потемки, лупят стену головой.